Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у меня автомобиль Kia Sorento Prime 2018 года выпуска. Двигатель 2.2 турбодизель, автомат полный привод. Пробег на автомобиле 54 тысячи километров. Заменим на нем топливный фильтр. Поднял автомобиль. Снимаю вот эту по левой стороне пыльник, шумоизоляцию, болты, головка на 10 откручиваю и убираю ее. И в районе ног заднего пассажира левого находится фильтр. Все болты выкрутил. Здесь три клипсы, одна здесь и две с той стороны. Просто она как направляющая держится. Крайний болт выкручиваю. И снимаю. Вот он, топливный фильтр. Сейчас возьму, поставлю здесь тазик и откручиваем стакан. Здесь большой ключ должен быть, чашка, специнструмент. Сейчас посмотрю, какой размер. Получается 105 миллиметров, 10,5 сантиметров чашка. Вот такой чашки у меня нет. Я сейчас возьму, ремнем откручу. Ставлю тазик. Здесь такой, вот камеру сейчас поменяю, пробочка есть. Выкручиваю ее, слить воду, слить солярку. Пробку топливного бака заливную я открыл. Сбегает. Солярка сбежала. Сейчас беру ключ сюда, резину с резиновым ремнем одеваю. Раздавить не раздавит, открутить должен. Такой вот ключ. Да, отлично, справился. Ослабил, еще соляра побежала. Пусть бегает. Солярка практически сбежала. Вот он колпак, вот он топливный фильтр. Сейчас вытаскиваю его, замою, чашку мою и устанавливаю новый. Новый достану, сейчас покажу какой. Чашку помыл, обезжирил,
Новый фильтр оригинальный 31920S1920. Идет в комплекте. На пакете голограмма. На фильтре новые кольца уплотнительные. Новая на крышку. Сейчас заменим. И новая на сливную пробку тоже заменим. А, и пробка сливная новая. Все новое. Так, ладно. Тогда сразу берем пробочку. Надеваем на нее колечко. Можно силиконом, можно соляркой смазать и установить. Силикончиком смажу. Уплотнительное кольцо тоже меняю. Новое сразу устанавливаю. Также силиконом смажу. Так, ну эти я не смазываю. Вниз коронкой защелкиваю. Все, плотно вошло. Там, с той стороны, такое же уплотнительное кольцо. Идем, устанавливаем на автомобиль. И закручиваю на место. Здесь вот контакты два на воду. Датчик подключен. Также здесь, наверное, еще и подогрев может стоять. Слишком много проводов. И тот же самый ремешок. Закручиваем. Все, подтянул. Сливная пробка в том же месте. И вот здесь сзади есть метка. Вот она, прорезь, и вот метка. Минимум, максимум. Вот в этом интервале должно быть. Вот у меня немножко до максимума не доходит. Ставлю на место защиту. Хотя защиту, наверное, пока не ставлю. Заведем. Перед тем, как завести, я зажигание 5-6 раз включу, чтобы топливную систему прокачало. Потом заведем и посмотрим, чтобы не было по фильтру подтеканий никаких. Опускаю автомобиль. Зажигание включаем, чтобы у нас система прокачала. А что-то не слышу, чтобы насос жужжал. Или он так тихо работает? Или он не жужжит?
Попробуем сейчас. Он действительно там? В баке? Да. Сейчас я возьму палку. Попробуй завести. Все, работает. Сейчас иду, проверяю, чтобы подтекания не было, пока не глушим. Не-не, не глуши. Я сейчас загляну. Нету никаких подтеканий, все нормально. Глушу двигатель, поднимаю автомобиль и ставлю защиту. Поднял автомобиль. Все, нету никаких подтеков, ничего. В принципе, здесь вот идет забор с бака, подача уходит с фильтра. Можно даже в крайнем случае систему заполнить вакууматором, снять этот быстрый съем, закачать вакууматором, одеть с трубки. Здесь из-за того, что она загнута, уходит, а сильно не сливается солярка. Ну и так прокачали. Получается, насос особо шумно не работает, либо просто нам повезло, и она так быстро прокачала. Он воздуха не было. Начала педалька сначала притухать, потом обороты нормально выбрали и работает. Устанавливаю пыльник. Пыльник установил, все болты прикручиваю, как я и сказал, вот клипса одна, вот клипса вторая, свет отсвечивает, вот она, и вот клипса третья, на них одевается, его держать не надо, можно закручивать болты. Закручиваю все болты, и на этом замену топливного фильтра я закончил. Меняется единственное, что снизу, но в целом сказать удобно. На этом всем, кому понравилось, ставьте лайки. Подписывайтесь на канал, на телеграм-канал и на Яндекс.Дзен. Все ссылки в описании под видео. Всего вам доброго.